Київському національному музеї російського мистецтва проходить виставка Трієнале сценографії імені Данііла Лідера, яка ознайомить глядача із українською театральною школою. Ми стараємося, щоб вона була все таки присутствувала. У але... всіх виходить ні. не все режиссеры этого хотят, кстати. Не всегда репертуар к этому предрасположен. Ну, время диктует какие-то свои, свои нюансы. Пока мы собрали наших киевских художников, у нас гость из России, и Михаил Адольфович Френкель, он работает у нас в Киеве, а живет в Америке. То есть уже такое международное значение этому мероприятию Єсть поколення е, та ученики е, лідера, котрим вже е, около 60-60 за 60, і та ми младше та котрий там в прошлом году в позапрошлом закончили академію художниць сценографію. На виставці представлені твори як у в театральної справи України, так і сучасних художників театру, які презентуватимуть останні тенденції театрально-декораційного мистецтва різних театрів Києва та України. Это на самом деле и не макет, и э, не сценография. Это есть некий способ представления э, части пространства Садку, в котором э, есть и э, достаточно мрачные картины, когда Садку остается в диномеру обществе, когда вокруг царит зима и э, ночь зимняя. И он раздираемый своими чувствами находится между той стороной и этой земной. И он не может отважиться на шаг решить, где же, собственно, он располагаться будет сам. Цьогорічна виставка набула міжнародного статусу. Її присвячено пам'яті видатного театрального художника Даніила Лідера, 95-річчя від дня народження якого відзначається цього року. Для мене вічна загадка була тому, що у нього був дар предвідення дуже сильний, причому не просто дар предвідення, а есхатологічний, тобто він предвидів катастрофи. Для нього сцена не уставлена декорацією, розумієте? Вот он берет пучок света сверху, и актер стоит на сцене, в темноте. И оказывается этого достаточно. А школа, и как и советская, и наша, и всякая другая, о том, что строим мы целый город на сцене. Мне это не интересно, я в театр прихожу как на условное зрелище. Понимаете? А не похожее на жизнь. В рамках тріїнали відбудеться низка культурно-освітніх заходів, екскурсії до театрального закулісся, зустрічі з відомими театрознавцями та художниками, учасниками виставки, а також майстер-класи для дітей. Це я в своє время для нас це було в новинку во Франції. увидел такі вещи лет 25 наверное, тому, назад, когда я приходил в центр Помпиду, И там такое ковровое покрытие. И на этом покрытии детки лет двух, трех, там, пяти сидели, игрались чуть ли не в какие-то кубики. И рядом были работы Фернана Леже, Пикаса, Малевича нашего же. Вот, и это вроде как получается, есть такое выражение ⁇ впитать с молоком матери вот, ⁇,⁇ впитать с игрой да? ⁇ Наверное, любое искусство, если оно впитывается с младенческих ногтей, то, наверное, это прекрасно.